Итак, у нас есть скрипучий пол. Он уже не очень скрипит. Каким образом можно избавиться от скрипучего пола? Нужно найти, где находятся доски под, в данном случае есть ДСП, ДВП, под низом доски. Нам нужно соединить доску и ДВП с ДСП. Маленьким сверлом мы находим, где находятся именно эти лаги, досочки, например. Тут есть доска, посередине проводим линию. Дальше делаем то же самое. Где-то тут то же самое. Проводим линию. То есть в данном случае у меня доски вот так расположены. Доски бывают не на всю длину, бывает из кусочков сделано в моем случае. Поэтому нужно, у меня через сантиметров 50 я проверял, где находится. Например, вот тут вот ничего нету. То есть тут, наверное, одна доска заканчивается, начинается вторая. Линолеум я буду класть поверх этого, поэтому главное, чтобы большого перепада не было. Здесь сильно поднимается линолеум, то можно вырезать это место, например. Итак, посмотрите, как я нарисовал линии и подготовил дырочки. Я снимаю видео. Так. Сделали. Тик-тик. Теперь все шуруповертом получается. Шуруповертом можно теперь загонять. Что в итоге получилось? Полностью от скрипа не удалось избавиться, но он стал где-то, наверное, раза в 2 меньше. И некоторые места, которые раньше скрипели, перестали скрипеть полностью, а некоторые просто стали скрипеть меньше. Поэтому это все-таки не стопроцентная панацея от того, чтобы скрипели полы, но ночью прокрасться до холодильника, попить молочка, например, можно будет, не мешая своим домочадцам. Всем спасибо и до встречи!